И всех я приветствую, уважаемые друзья. Наконец мы выбрались с семьей на наше красивое место, озеро Семидевичье. Так, котелок на месте. Будем ушицу варить. Ну и так, Катя, куда ты с удочкой пошла? Ты будешь рыбку ловить? А какую? Большую. О, большую. А тут караси водятся. Будешь карасей ловить? А? Конечно. Конечно, молодец. Что, пойдем рыбачить? Пойдем. Посиделки у костра. Да, Мухтар? И ему хорошо.